Расскажи, Олесь, будь ласка, какая твоя головна мотивация на цей рик? Что плануешь? Ну, сейчас, конкретно, в моей компании, есть одна из главных целей это экспансия. Так, мы занимаемся так. тем, что мы в этом году должны выйти примерно на 3-4 зарубежных рынка. Угу. То есть мы в данный момент занимаемся тем, что мы переводим. Все материалы мы пересоздаем некоторые программы под локальной ментальности с локальными uh -huh. а, экспертами. То есть, в данный момент мы занимаемся тем, что мы работаем тем, чтобы вывести наш бизнес. Ну, почему 3-4? Потому что одна сторона под вопросами, там мы, еще, мы не знаем, успеем ли мы это все сделать. Но я думаю, что успеем именно в этом году. Uh -huh. Вот это одна из главных целей, мы хотим сейчас э, нашу компанию делать международной. Ну а здесь, конечно, мы продолжаем э, развивать и усиливать наши продукты, э, масштабировать идею дигитала, помогать предпринимателям выходить в интернет. У нас есть поэтому конкретные цели и метрики, к чему стремимся. Э, мы продолжаем учить специалистов в интернет-маркетинге. У меня есть большая цель, это даже некая часть видения. Я очень хочу, чтобы Украина стала меккой диджитала, и чтобы здесь были сотни тысяч интернет-маркетологов, которые работают на весь мир. Они знают на английский язык, они могут работать с западными компаниями или с западными клиентами. Они, находясь здесь, зарабатывают деньги в валюте, получают их тут, платят налоги тут, но ну и живут хорошо тут, потому что зарабатывают по тем меркам зарплаты. То есть я хочу сделать то, что у нас случилось с IT в Украине. Да, да? Да, Украина стала неким IT-хабом. Ну, вот. Я хочу сделать то же самое с диджитал-маркетингом. Потихоньку к этой цели двигаемся. А, то есть все ваши курсы направлены на то, чтобы только специалистов в сфере э, digital маркетинга было больше? Это одно из направлений. У нас есть направление для предпринимателей. Так, мы помогаем бизнесу развиваться. Есть, выходит, расскажи про, ну, В компании есть пять основных направлений. Да, Первое. Это предприниматели помогаем выйти в онлайн, лучше угу. продавать в интернете. То есть okay. у них есть задача увеличить продажи. Мы Полное понимание, как выйти в диджитал и сделать там нормально все. Второе – это специалисты. Мы учим специалистов, как стать высокоплачиваемым интернет-маркетологом, например. Uh -huh. И в то же время в, вокруг этой ниши мы учим также специалистов, то есть там более нишевых. Третье направление – мы учим, как запускать бизнес с нуля на конкретных какие-то моделях, то есть это не просто типа стартуй какой-то бизнес, например. Мы показываем, как сделать это на, на образовательнее, то что uh -huh. я говорил, да. А, как упаковать эксперта, продвинуть его онлайн и так далее. Четвертое – мы проводим мероприятия такие лаборатории онлайн-бизнеса и пятое это некая очень доступная, я бы сказал даже дешевая подписка, где люди могут просто в онлайне получать трендовый новый контент за минимальные деньги по диджиталу. Это уже для тех, кто с нами в теме.